Здравствуйте, краткий обзор холодильника Whirlpool от магазина бытовой техники «Бытовуха». Высота холодильника 140 сантиметров, морозильная камера сверху. Резинки в отличном состоянии, в идеальном состоянии морозилка. Есть полочка, разделяющая пополам. По основному отделению также резинки в отличном состоянии. Комплектация холодильника полная, и все полочки, ящики, все на месте. Стоимость холодильника 4000 рублей ровно.